Всем привет! И так свершилось. Мы закончили печь. Первая протопка. Подходим к нашему камину. Печи моноблок 710. Вот так вот на ней можно просто сжечь дрова, любоваться огнем и греться. Вот. Очень красиво горит. Камин не поддымливает. Все уходит вверх. Тяга отличная. Ну вот, и еще мы протопили. Она уже, правда, догорает. Вот наша плита. Тоже все работает прекрасно, без всяких фокусов. Вот такие вот дела. Всем пока. Привет.